Особенное отношение к женщинам и их желание подчеркнуть свою индивидуальность – философия бутика «Батика. Теплый ветер». Здесь вам предложат богатый выбор расписанных вручную платков и купонов. В основе каждого изделия тонкий шелк или шерсть. В магазине вы найдете огромное разнообразие платков, от сдержанно строгих до невероятно ярких и смелых. Российское производство и лучшая техническая база являются гарантией качества каждого изделия. Расписывают платки высококлассные мастера. Под платок можно заказать эксклюзивные перчатки, украшения с ручной росписью по дереву или перламутру, а также платья, сарафаны и топы. Все изделия изготавливаются по индивидуальным меркам и, значит, будут особенно красиво смотреться именно на вас. Уникальные творения от бутика помогут продемонстрировать ваши чувства вкуса, ваш стиль, ваше стремление быть неповторимым. Такой платок – исключительный подарок, ведь в его рисунке вы можете отобразить увлечение того, кого хотите порадовать, будь то музыка или автомобили. Мотивы росписи платков самые разнообразные – от классических орнаментов и цветов до картин известных художников, искусно перенесенных на шелковое полотно. Уникальные изделия из батика – тонкая ручная работа для вас.